Всем привет, меня зовут Аня, и сегодня я рисую злобного гения. Просто посмотрите на этого чиха и скажите, что вам не страшно. Я уверен, что вам очень страшно. Вот и я не справилась, и поэтому нарисовала этого лютого малышарика на свой второй день рисования животных по моему челленджу арт-прокач. И пользуясь страхом, который он на вас навел, я советую вам подписаться на мой ТГ-канал, там уже есть следующий злобный гений. Просто посмотрите на этот контраст. Он вроде бы такой злобный, что-то затевает, но при всем при этом этот леопардовый яркий костюм. Это просто какая-то mean girl среди чихуахуа. Но вот так выглядит моя финальная работа.